Манюшка, скажи, ну никак не могу зацепить мамкин хвостик, да? Никак. Придется за Нюшкой бежать. За Нюшкиным хвостиком. Домики скоро у нас на место пойдут, где они должны стоять. Вот тут вот. Уже Луняшка точно никого туда не будет насильно засовывать, а Манюшка сама туда не долезет пока. Она вот по низу лазит с удовольствием. Акробатка, альпинистка. Ох, это Манюшка. Ох, это Манюшка не угомонится. Да? Я скажу, неугомонная кошечка. Совершенно неугомонная. Денюша, следи за ней. Ой, скажи, я устала, весь день уже следила. Нянька. Ох, это Манюшка. Ребятенок наш любимый. Да, Нюшенька? Ребятенок. Главный ребенок в семье. Смешнулька, как маленький медвежонок, Манюша. Не шутка маленькая. Что бы, говорит, еще придумать, куда бы еще залезть? Не знает уже куда. Уже что придумать еще ей? Ой, Манюшка. Попа пушистая, неугомонная, просто неугомонная она. И фырчит она, и фырчит, Шкодина. Что-нибудь придумает и фырчит. Сама от себя балдеет от своей какой-то хитрости. Манюшка, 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 Манюшка. Дай мы на тебя посмотрим, рыба моя. Рыбочка моя, радость моя. Манюша. Ну как можно было такой красавице родиться, Манюшенька, а? Ну что за необычное дитя? Медвежонок мой, медвежонок. А карачульки у нас вон полосатенькие уже стали. Полосатики. Енотик. Манюшка. И ты моя лапа. Ты моя лапка, да. Чудик мой, юдик.